Доброго дня. Сьогодні ми спілкуємося з міністром внутрішніх справ України Арсеном Аваковим. Пане Арсене, вітаю вас. Вітаю. Головною темою цього тижня буде можлива зміна Кабінету міністрів України. Зокрема, президент Петро Порошенко заявив про те, що вже 28-го числа Верховна Рада має призначити новий склад кабміну. Як ви думаєте, це станеться? Я думаю, що потрібно ставити питання. Не, не так, що зміна Кабінету міністрів спасить страну. Нам потрібно знаходити рішення в нинішньому політичному кризисі, який є. И прежде всего это не от перестановки слагаемых. Надо говорить э, более прямо. Мы должны найти механизм, как продолжать делать реформы непопулярные, э, даже в такой ситуации противоречия, которая сейчас есть. Я не знаю ни одного правительства, которое делало реформы, и которое было бы популярно. Я не знаю ни одного э, известного реформатора, который бы имел поддержку своей страны, э, начиная от Черчилля, кончая Бальцеровичем. Или многими теми специалистами, которые к нам приезжают. Сейчас наступил период, когда сложилась точка зрения, что сменив состав правительства, можно решить какие-то серьезные проблемы. На самом деле, нужно, возможно, нужно поменять состав правительства, но нужно немножко дать себе отчет в мировоззрении этого времени, философии реформ, которые нужно делать. Нам очень ясно нужно понять, что у нас не будет легкого года, ни этого, ни следующего. Но если мы хотим иметь будущее красивое, ясное, понятное, и жить с счастливыми людьми в красивой стране, богатыми, то нам нужно сегодня э, сцепить зубы и кое-что сделать. Не очень популярное. Что сам? Этим занимался Яценюк и его правительство. А, то, что сегодня на Яценюка, Сошлись все негативы, которые только может себе представить человек Расстроенный, разочарованный, уставший Каждый из нас устал после революции гидности От войны, от неурядиц, от всего остального И очень легко показать картинку и сказать, это они виноваты К сожалению, все сложнее Но Народный фронт, Яценюк, большинство ответственных людей Очень ясно понимают, что это динамика нужно что-то менять. Народный фронт предложил э, изменение в составе правительства. Новую программу, отнюдь не самую сладкую. Э, новый состав кабинета, меняющий немножко э, акценты. И э, мы видим, что для этого нет поддержки в парламенте. Очень трудно делать реформы, когда законы не голосуются. Очень трудно делать реформы, когда тебя постоянно атакует общественное мнение. И э, всякому ресурсу есть предел. Возможно, такой предел наступил. Но для того, чтобы эффективно двигаться дальше, а не э, бросить страну в, в, такое, в смутное время бесконечных перевыборов, когда не закончены боевые действия, когда у нас враг под... Э, и мировой кризис экономический тоже отнюдь не, не слабенький, то предложена конструкция. Ее предложил нынешний премьер-министр Арсений Ценюк, очень ясно выразившись, что в ней не держится плотно за свое кресло премьер-министра. Ее предложил Народный фронт. 226 человек в парламенте, которые смогут предложить дееспособную коалицию, сформировавшую дееспособный Кабмин, и мы будем получать какое-то время для продолжения реформ. Ведь что нам нужно? Цель не в том, чтобы понравиться людям. Цель в том, чтобы продолжать делать нужные вещи, хотя они очень болезненные. Сколько времени будет у следующего правительства на это, я не знаю. Это зависит от мудрости людей в том числе и от точности шагов этого правительства. И совсем не хочется тратить это время на а, междуусобицы, интриги и политические распы. Я много раз говорил про себя, уже скажу про себя, что я а, буду оставаться министром дела лишь только до того времени, пока у меня будет, е, будет иметь возможность, у меня будет иметься возможность делать реформу. Если такой возможности у меня не будет, в чем же смысл мне а, сидеть и изображать вид, что я там что-то делаю? Пан Арсен, сколько у вас часу, на вашу думку? Я скажу такую печальную вещь. На мой взгляд, первое окно возможностей уже закрылось. Кулы? Закрылось, я думаю, что в октябре прошлого года. Еще когда целый ряд политических олог. сил приняли решение, что им пора возглавить процесс, им пора начать, так сказать, разваливать нынешнюю коалицию, нынешний, нынешнее правительство, которое делает реформы. И они решили, что наступил момент реализации собственного политического эго. Это объективный процесс, тут я никого не пытаюсь там, сильно уже обвинить или сказать, что мы там ангелы. Нет. Но э, тогда это закончилось, первый, первое окно реформ. И мы в нем много сделали. Посмотрите на зарубежных экспертов, э, они вам скажут, что вы сделали очень много в этой стране. Посмотрите на наших экспертов и на наших людей, они скажут ужас. Ну, не мои пророки у свою а, нет это просто это просто объективный процесс это, это адекватное отражение действующего времени а, политически а, очень удобно уходить и переложить ответственность на любого другого государственная позиция в другом покажите дееспособное правительство которое в состоянии принять дела и они будут перед новым правительством для этого 226 голосов, воля ключевых политических игроков, программа очень важна. И мы пойдем дальше. Что есть сейчас в парламенте эти 226 голосов за новый уряд? Я этого не знаю. Я знаю, что у нас объявил не так давно глава крупнейшей фракции БПП и Владимир Гройсман о том, что коалиции вроде как нет. Мы увидим на ближайшем заседании Верховной Рады, есть эта коалиция или ее нет в том числе и в составе БПП, Народного фронта, еще там кого-то, возможно, кто-то вернется, кто-то останется, частные члены. Эта коалиция должна иметь волю подписаться под программой реформ дальнейших, непопулярных, где есть удовлетворение требований МВФ, где есть продолжающаяся коррекция тарифов и целый ряд структурных реформ где спонсоры Я, например, политических в партий в должны тарифе... остаться в стране. Сбильшение, а что с меньшение? Я не бачу. с меньшение. Я не вижу с меньшение. Мы сегодня платим за советский и постсоветский популизм. Но есть механизмы, как сделать так, чтобы увеличить тариф, с одной стороны, с другой стороны, сделать так, чтобы люди от этого не пострадали. 13 миллионов человек за прошедший год получили субсидии. Получали субсидии. И никак не пострадали от тарифов, от вроде как повышенных тарифов. Мы успешно прошли зиму, и первый год, когда мы не получали российского газа. Мы без «Газпрома» прошли зиму. «Накнефтегаз», прошедший реформу, стал первый раз компанией, которая имеет зеро дотации. А до этого это было 100 миллиардов дотаций, а сейчас ноль. То есть и таких вещей есть некоторое количество. Просто время таково, что это не бывает вот так и сразу. Нужно идти шаг за шагом. Поэтому, если возвращаемся к политике, ясное коалиционное соглашение, ясная программа реформ, 226 голосов, программа правительства, состав правительства. Это устойчивая политическая конструкция, в которой можно жить. Нельзя заниматься взаимопоборением каждые три дня, потому что надо заниматься работой. Вы досвеченный политик. Какую вы видите коалицию, новую коалицию, фактически новую коалицию в Верховной Раде? Кто моя стать ее членом? много вариантов нет есть ядро будущей коалиции, это Народный фронт и блок Петра Порошенко. Поэтому если есть взаимопоборение между двумя позициями, есть механизм решения досрочной выбора. Если эти две крупнейшие политические силы имеют волю учесть точки зрения каждого и выходить на совместную работу, будет коалиция в этой ради, будут реформы. Але у Народний фронт та ВПП мають разом лише 216 голосів. Так, Тож, треба добрати ще 10 голосів. Це мінімальний поріг існування коаліції. Скажіть, будь ласка, дуже багато є юридичних суперечок щодо того, яким має бути членство в коаліції, окремими депутатами чи фракціями. Якою є ваша позиція? Я думаю, що в Конституції достатньо ясно написано, що 226 голосів шість бути до состояти із фракцій. Тобто, якщо у нас на сьогоднішній момент... В двух фракциях 226 нет, должна быть третья фракция. То, -то есть может быть кто-то из коалиции. Радикальная партия, э, самопомощь, э, Батьковщина. Кто-то из трех может принять решение. Когда есть 226 из трех, к этому можно добавлять индивидуальное членство. Во всех остальных случаях нельзя. Мы не можем себе позволить создавать коалицию Олег а Янукович, э, вербуя тушками. Э, так не можно. И Это принципиальный вопрос. То есть для вашей политической силы это принципово, так, чтобы были фракции. Так, це принципово. Ми допускаємо індивідуальне членство тільки після того, як, на Конституції, буде 226 голосів в составі фракції. Я знаю, ви берете участь у багатьох стратегічних нарадах. Скажіть, будь ласка, чи йдуть зараз переговори з Олегом Люшком, чи з Юлією Тимошенко, чи з Андрієм Садовим щодо входження до цієї коаліції разом з Народним фронтом та блоком Петра Порошенка? Так, звичайно, формат політичних переговорів дуже різноманітний. І ми маємо найкраще форми взаємних консультацій. Активную участь здесь принимают и лидеры фракций, и лидеры политических сил, и президент Украины, и премьер-министр. И э, эти разговоры есть. Я сегодня готов допустить, что партия радикальная, радикальная партия Олега Лешко или Батькивщина Юлия Тимошенко допускают вхождение в коалицию. Мы имеем ясную позицию Самогомича, которая заявила, что пока не видит перспективы в этом. Но эти две партии могут. Если, если более двух, я считаю, что есть вариант устойчивой коалиции. Забыто вас прямо. Что они просят замен? А это политический процесс. Каждая партия оценивает, она что-то хочет получить взамен или хочет получить позицию. Для нас, которые имеют уже позицию премьер-министра и министров очень важно, чтобы процесс реформ, который был начат, не оборвался. Поэтому мы не просто мы не проголосуем за любого премьер-министра, за любой состав правительства, за любую коалицию. Для нас есть принципиальное ограничение. Если мы видим, что этот человек, эти люди готовы поддержать тот пакет реформ, который нас устраивает, мы с ними проголосуем. Если нет, Народный фронт не будет входить в такую коалицию. Нет никакого смысла держать власть или держаться в коалиции, которая не реализовывает своих целей. Фракции поменьше, это и Батькивщина, и Радикальная партия, имеют свои наборы требований, они их озвучивают. Некоторые из них, мне кажется, не очень согласуются с нашими позициями. Ну, например, я часто слышу популистские заявления о необходимости снижения тарифов. Да? Я бы тоже хотел снижать тарифы и жить в волшебном мире с кисельными берегами. Но... Или, как Сталин, снижать каждый год цену на соль, на одну копейку. Но мы живем в другом мире, которое требует жертв сейчас тем, чтобы потом жить гармонично. Поэтому я думаю, что наступил момент ответственности политиков. Какими есть этих фракций? Они хотят какие посады? Я вам скажу таким образом. Я вообще вижу только два варианта развития событий, когда есть коалиция. Это новое правительство во главе с премьер-министром Яценюком и новое правительство во главе с другим премьер-министром. И когда мы говорим о правительстве во главе с премьер-министром Яценюком, я могу рассуждать о составе правительства, потому что здесь мне более-менее понятна конфигурация. Давай это поговорим Когда будет новый премьер-министр предлагаться, если есть 226, то, наверное, нужно его спросить об этом, потому что он будет формировать свою ответственность. Если мы говорим о правительстве Яценюка, о переформате этого правительства, о котором Яценюк заявил много раз за последние несколько недель мы уже устали об этом говорить то мы видим несколько очень красивых ясных позиций для нас. Они заключаются в том, чтобы мы предложили первого вице-премьера, министра финансов Наталью Ереську, Мы предложили смены нескольких министров действующего правительства, в частности министра энергетики, в частности замещение вакансии министра экологии, министра здравоохранения, министра экономики министра экономики, но в нашем правительстве мы предполагали, что Министерство экономики будет трансформировано, часть которого перейдет в Министерство финансов, часть в Министерство экологии, часть выйдет как отдельная служба, которую сейчас возглавляет Наталка Микольская, внешняя торговый представитель Украины за рубежом. Только что расформуваться в В том виде, в ком она сейчас есть, нам представляется, что было бы эффективнее, если бы оно действовало немножко по иной модели, ближе к американской. И целый ряд таких предложений у нас есть. Не слишком корректно в интервью не называть фамилии, потому что все-таки это серьезно ответственные люди, это ответственный шаг политиков. Когда такая композиция в результате коалиции в парламенте сложится, мы будем об этом говорить. Алфавитные названо, это Наталья Ярыш. Наталья Ярышка наш, наш товарищ по правительству. Мы с ней это обсуждали. Это имело место э, достаточно широкое обсуждение э, ее активной позиции э, э, на публике и мы с ней обсуждали, что она сможет взять на себя блок реформ, экономических реформ, блок финансовой работы, в том числе и минэкономики часть, плановой финансовой работы, бюджетную, налоговую и другие компоненты. И это было бы очень гармонично. По ней погоду у вас есть так Мы с ней это обсуждали и достаточно активно. Это была э, для нее, мне кажется, одна из достойных альтернатив. Панарс, ну, жаль нас сейчас вычерпанные. Я вам дякую, что за нашли час. Дякую.